Механическая клавиатура на Cherry MX без проводов. Кому это нужно и какие у нее основные фишки, об этом я сегодня максимально коротко и попытаюсь рассказать. Итак, у Corsair K63 появилась еще и беспроводная версия. Обычные беспроводные клавиатуры мы видели уже давно. Но вот чтобы полноценная механика, да еще и от именитого бренда, так что если я ничего не путаю, то Corsair одними из первых выпустили подобную модель. К тому же она еще и TKL, то есть укороченная без нумпада, и переключатели, по-моему, самые популярные, это Cherry MX Red. В комплекте с клавиатурой можно найти подставку под запястье с софт-тач покрытием, ну и кабель для зарядки. K63 Wireless довольно тяжелая, весит она чуть больше килограмма, и это все из-за аккумулятора. Но я думаю, для домашнего использования это возможно даже больше плюс. Работать она может как по Wi-Fi сигналу, так и по Bluetooth версии 4.2, ну и с помощью клавиш F9 и F10 можно переключаться между этими режимами. Итак, в чем ее основные преимущества перед проводными версиями? Во-первых, самое главное, нет толстенного кабеля, который тянется через весь стол, и когда ты там подтягиваешь клавиатуру поближе к себе, он там постоянно цепляется то за стол, то за другие провода и так далее. Ну а во-вторых, по сравнению с моей личной клавиатурой, тут нет ненужных для меня макроклавиш сбоку, и плюс за счет отсутствия нумпада она здорово так экономит место на рабочем столе. Но, кстати, радует, что при таких компактных размерах они сохранили мультимедийные клавиши, это реально очень удобно. Управление громкостью с одной стороны, хотя здесь хотелось бы колесико вместо отдельных кнопок, ну и управление воспроизведением с другой. Что по подсветке? Цвет всего один, синий, как и на моей личной, и за счет светоотражающей синей подложки светит она реально ярко. Есть две степени регулировки яркости, и в фирменном приложении можно управлять эффектами и настраивать основные параметры. Например, управление энергосбережением. Я выставил для себя засыпание через 3 минуты бездействия, и в играх у меня таких больших пауз не бывает, а вот когда серфишь в интернете, чтобы аккумулятор попросту не расходовался, это очень полезно. Клавиатура переходит в спящий режим и отключает подсветку. Чтобы вывести ее из сна, нажимаешь любую клавишу, 2 секунды и клавиатура снова работает. По автономности производитель заявляет 15-20 часов работы на максимальной яркости, 25 часов со средней яркостью и до 75 часов работы без подсветки. И на практике оно примерно так и получается. Спустя 2 полных рабочих дня клавиатура до сих пор показывает уровень заряда высокий. Это при том, что я работал с максимальной подсветкой. Да, я знаю, у меня тоже есть беспроводная RAPU, которая от 2-пальчиковых батареек работает уже полгода. Но согласитесь, это немножко разные все-таки вещи. Там нет световых индикаторов и подсветки, и частота опроса вряд ли 1000 Гц, да и время отклика тоже вряд ли 1 миллисекунда. И по сферам применения. Кому же все-таки может понадобиться такая беспроводная игровая клавиатура? Это либо стандартная игровая, либо печатная клавиатура, которая просто экономит место на рабочем столе и смотрится красиво. Либо можно докупить специальный лапборд, куда уже встраивается эта клавиатура, плюс берете мышку, как из моего предыдущего обзора, тоже беспроводную. И получается такой лакшери прикроватный гейминг на большом телевизоре с настоящим 4К, и если вам очень повезло, то возможно даже со стабильными 60 FPS. По качеству тут без сюрпризов, ребята, это стандартный Corsair, поэтому вся конструкция очень монолитная, тут вопросов нет. В зарубежных магазинах ее можно найти за $90. А у нас она, увы, как обычно, дороже, и ценник начинается от 7 с копейками тысяч рублей. Что касается недостатков, то хотелось бы русские буквы, конечно, чуть-чуть побольше, и, увы, тут одноэтажный Enter, поэтому с непривычки первые пару дней я частенько промахивался. А в остальном, если вы искали себе качественную, но беспроводную клавиатуру, то вполне могу рекомендовать. Спасибо за внимание и до встречи в новых видео.